детишкам развлекуха. Фотографируются с военными на машинках. Смотри, как классно военно, да? А люди с полкой идут и идут. Дети вроде как действительно, это счастье. А, какой? Смотри, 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 вот. Главный танкист. Нельзя сделать, да? А как креативно у нас астраханцы. Просто показать народу, что у нас стоит. Она выскакивала, не волнуйся. Да я уже много чего там говорила. Вот ракетный катер Великий Устюг. Куда ж Вот народ гуляет, смотрит. Весело. Вот набережная. Вот впереди Волгодонск стоит. Вот красавец. А сейчас впереди СБшка. Ну, прикинь, вот это все очередь туда. Гордон. Ага. А Волгодонск еще один наш катерочек. Владелица у нас в Астрахани. Это Волгодонск. Вот. А вот этот вот впереди вон пароходик. ССБ. А что, там уж подняться же, да? Можно. Там в очереди стоять. Не надо. Да мы что, мы же не наглые люди находятся. Вот, а вот эти пароходики им настроят, наверное, завод «Звездочка». Нет, вообще не наглые. Аж такой красивый. Спасательно-водолазный морской буксир. Не моя вообще. СБ 739. 8-й заказ. Вот такой вот ССБшку делает наш завод. Здоровая штука, да? Классно. Сейчас мы стоим в очереди, пройдем вовнутрь. Я там что-то снимаю, что-нибудь вам покажу. Давайте. Мне это не очень нравится. Что? Ну давай, рассказывай про свои эмоции. Кого? Вот пока мы стоим в очереди, про свои эмоции давай рассказывай. Иди ты в баню. Вот и все эмоции. Реально, уже 3 часа в очереди, 3 часа. Хочется в туалет. Нервы к черту. Хочется кушать. Жрать охота, а не в туалет даже. Я вообще должна была сейчас за столом сидеть, как нормальный человек. Коньяк пить, да? Что за фигня? Не коньяк, а это. Салат есть, я уже салат хочу. Вот такая вот большая вот очередь у нас, вот к этому вот пароходику. Скажи, там людей уже прокляли до 5-го колена. Потом Еще как, прокляли. Телефон. Так, сейчас. Вот она, наша ССБшка. Видишь, что здесь Леша есть? СБшка. Решил на улицу приезжать. Там у нас Волга. Ты без меня не уходишь. Убирайся. СБшка. Ты говори, что делать. Нормально, Фотографируйся. Что делать? Сейчас вот люди. 5-4. Ага, все. Пошли. Вот, Фотка тебе. вот это самая очередь, в которой мы стояли. Видите, оттуда мы дошли сюда, наконец-то.
Вот наши туалеты. Нашли? Выше. О, там уже танцы шман. Смотри, что творят. Опа. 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 О, выпускает. Ну. А там Волгодонск стоит у нас. Вот, в принципе, и все. Вот. Кругу мы пошел. Может быть, вот туда вот зайдешь? Там интересно. Ну, попробуем показать, продать. Вот моя главная патриотка. Она всем показала факт, если вы видели. Неправда, что ты врешь. А что ты показал? Что ты показал? Не видно, покажи. Покажи, не вижу. А, пису. Всем кискам пис. Всем кискам пис. Ну да. До салюта у нас еще по 10 минут. Посмотрим, что будет. Все, Люк, может, ты расскажешь про свою? Ковалеву. Про свою. Во-первых, она мне двоюродная прабабка. Ольга Ковалева. Ольга Кузьминична Ковалева. Первая женщина-столевар Советского Союза. Награждена Героем Советского Союза посмертно. Защищала завод «Красный Октябрь» в Хватит качаться, ты когда в туалет ходишь. Защищала завод «Красный Октябрь» в Сталинграде. Погибла 25 августа 1942 года. Возглавляла истребительный батальон ополченцев. Рабочие защищали завод. С ружьями она возглавляла вместе с командиром. Командир ее упрашивал, чтобы она не ходила. А она все равно пошла. Во время боя, когда отстреливались, он, как говорится, отвлекся. Когда повернулся, она уже была... Ну все, плакать не надо. Погибла, короче. Ну все. Дальше ты расскажешь. У нее находится плита на Мамаевом кургане. Одна из 26 плит. Если хотите, можете посмотреть, она есть в интернете. Ковалева Ольга Кузьминична, первая женщина-столевар. Вот. Могила ее находится на самой территории завода «Красный Октябрь». Памятник поставлен в 1964 году, точно не помню, по-моему, в 1964 году. Также имеется доска, отлитая столеварами в самом заводе, мемориал. Этот мемориал занесен в историческое достояние города Волгограда. Вот. Что еще сказать-то? Ты мне знаешь, что скажу? Как тебе хватает памяти все это запоминать? Ну, я как бы прочитала. Ну, до этого я читала, конечно. Раньше я как бы и не думала о этом подвиге. Вообще об этом узнала я в 8 лет, когда первый раз, ну не первый раз, но в сознательном уже возрасте, мы посидели с мамой город Волгоград, пошли на Мамаев курган, и она мне показала плиту моей двоюродной прабабки, вот Ольги Ковалевой. Это двоюродная сестра моего прадеда, которого вы видели ранее. Вот. Как бы моя бабушка, Баблена, это жена дед Бори, она ее видела при жизни, она была маленькая, она с ней общалась. А так у меня еще родственники находятся вот как раз в Волгограде. Это больше, конечно, их родственницы, но непосредственные нашей семьи, потому что она является мне двоюродной прабабушкой. Я очень ей горжусь, потому что она, кстати, защитила завод «Красный Октябрь», и тем самым они с рабочими отбросили танки фашистов. Очень маленький отряд как раз ополченцев, вот этих вот, истребительный батальон,
помог нашим солдатам и отбросил намного-намного дальше эти танки. Они не дали завод, а завод был очень стратегически важен, потому что они там выплавляли как раз боевые припасы. Если бы они сдали завод, я не знаю, какой бы исход войны был в Сталинграде. Вот так вот, товарищи, вот такие героические родственники моей супруги. А, кстати, если у вас есть какие-то там героические родственники, вы напишите в комментариях, я почитаю, честно, очень интересно знать. Историю там расскажите, пишите. Еще раз с праздником, дорогие товарищи. Если вам нравится, ставьте лайки. Конечно, ждем комментариев. Может, вы расскажете про своих родственников. Если вам тоже понравилось, посмотрите другие наши ролики. Подписывайтесь на наш канал. Ждем. Спасибо за внимание. Всем мир. Всем пис. Всем мир. Ну, у нас до салюта остается чуть больше 5 минут. Не знаю, посмотрим, начнут ли они вовремя. Давайте. Включусь тогда, когда начнет бабахать. А вот, товарищи, салют начался. Даже раньше на 3 минуты. А, сегодня же куда пошла? Сегодня пускай с кораблей. Любаха, промежуток. Вон, да. Промежуток. Поднимите меня. Что-то слабовато. Полина нас Дешевый, беспонтовый. Ну, для мамы, да. Ребят, ну вы не видите, что, да? Ребят, видите, деньги летят. Деньги летят. Что-то маленькие деньги. Маленькие деньги налетят. Это беспонтовенько как. Ну, может, к началу только. Может быть. Надеемся на это. Скорее, это уже конец. Да, вот. Ну, день ВМФ всегда хороший салют. Это так разминка. Ребят, давайте обнимем. За державу обидно. Обидно, да. Ребят, я был в Архызе. Да, были, и я видел билет, Я думаю, все. который у меня на свадьбе. Тышка. Нет, Тышка. то же самое, только здесь много. Здесь много просто, дольше. А то же самое, ребят. Мне кажется, скоро будет. Я Люди зажрались. настаиваю ехать куда-нибудь
Не говори. Слышь, люди зажрались. В мое время вообще одни пух-пух были. Не, все равно слабовато, да? Все равно слабовато. Ожидал сказать, что что-то получше, побольше. Женя, в мое время вообще ракетницы одни были. Твое. В детстве. А это вообще шикарно. В сравнении с моим детством. Ну, вообще-то это город не город-герой, так что не надо при... Все равно. Для, как его, города в тылу нормально. Попрем. Что-то уже что-то. Разговор зайдется. Вот, расходимся, ребята. Тем более это не юбилей. Понятно. Слушай, они сердечным что шуреют? Хобби есть? Поехали в хобби. Поехали в хобби. Да, типа того, Все, короче. ребят, смотрите, нам главный момент поймать. Нам сейчас. Доехали. Да, типа того, какие-то сердечки. Нет. Давай, высокий. По-моему, это уже конец. Что за пожар такой? А это которые не долетели. Прямо сейчас. Есть. Что там за всплески такие? Своеобразный салют, хочешь сказать. Ну, какая программа поставили, такая идет. Для Астрахани шикарно, я считаю. Вот, нормально. Для Астрахани просто шикарно. Ах, хорошо, пошла. Ну, моя старенькая камера плохо, конечно, продает. Но сейчас скоро много не теряется. Но народ радуется, людям нравится. Пошла жара. Во!
Молодцы. Вот, товарищи, таким образом заканчивается наш праздник, День Победы. Еще раз всех с праздником. Смотрите нас, подписывайтесь на нас. Всем удачи, всем мира, всем позитива. Ребенок. Все вроде видно. Много там что снимает. Бабло летит. Да, все бабло летит. Ох ты! Ох ты! Оу! Ай, молодца! Ну, молодцы, Конец, шиканули, шиканули. Вот под конец понеслась. Все? Нет, все. Большие пошли под конец всегда идут. Пошла жара. На этом все. Вот молодцы. Порадовали. Ух ты. Они так умеют, очень тихо делают. Да, кстати, действительно. Нежданчики пускают такие. Молодцы. Ух ты. Такие я люблю. Ух ты. Как дети себя ведут такие. Ну, честно, моя старая камера не берет там все то, что видим мы. Все, на этом все. Все, ребята, с Днем Победы. С Днем Победы. Всем пока. Всем позитива. Поздравь с Днем Победы.